У нас, в принципе, экономика, она размерами больше, чем люди думают, потому что, в принципе, вот у нас люди фокусируются на цифрах, и на самом деле экономика у нас больше, и проекты есть, вопрос больше, наверное, качества проектов и уровень риска проектов. Да? Есть ряд предпринимателей, которые готовят свои проекты к инвесторам, уже подготовка к тому, чтобы получить инвестора. Да? Но таких предпринимателей не так много. То есть они вот изначально уже готовят свою компанию с точки зрения корпоративного управления, с точки зрения финансовой отчетности, управленческой отчетности, самой структуры компании. Да? То есть это изначально уже таргетированный подход к тому, чтобы инвестор, когда заинтересуется, чтобы войти. И когда такие проекты появляются, то нам намного легче рассматривать их и уже как бы более серьезно инвестировать. Но есть, как бы, естественно, ряд проектов, которые еще не готовы. То есть они могут быть качественные, могут быть хорошие, но с ними надо больше времени проводить, чтобы их подготовить. И поэтому, как инвестор, когда ты выбираешь тот проект, который более готов, естественно, мы стремимся к тому проекту. Да? Поэтому это такой вопрос, наверное, надо работать, надо больше, наверное, искать проекты. И еще не просто искать, а именно подготавливать предпринимателей к тому, чтобы правильно принимать эти инвестиции. Чтобы расширить количество проектов и иметь доступ к проектам, очень важно уже вникать в саму индустрию и быть внутри и помогать эти проекты приводить вот это состояние. Да? А если просто сидеть и ждать, что вот проекты, они сами будут идти. Да, какое-то количество проектов, например, мы получаем, мы просто каждую неделю несколько проектов получаем. Вопрос просто качества этих проектов и насколько эти проекты готовы к тому, чтобы мы могли инвестировать. Иногда по размерам не подходит, иногда по условиям не подходит. И потом мы можем мечтать, потом через неделю выясняется, что вот наш анализ показал, что вот где-то большой минус, и мы не можем инвестировать. Поэтому мы, например, сейчас тоже очень большой упор делаем на то, чтобы самим более активно смотреть, где мы можем реально создавать уже условия для того, чтобы эти проекты, они легче доходили до вот этих требуемых уровней. Мы как Highland, мы предоставляем, если так упростить, две вещи. Первое, мы предоставляем капитал, это может быть акционерный капитал беззалоговый или мезониновый с залогом. Да? А второе, вот самое важное, что мы предоставляем, это знания. Вот бизнес-знания уже как партнер, как советник, мы уже участвуем в самом бизнесе. Мы не участвуем в оперативном управлении, но мы участвуем в финансовом, мы помогаем. Да? И как подготовка предпринимателя к инвестору, это самое первое, это вот его мышление, его комфорт с тем, что появится вот этот партнер, советник, который будет рядом, который будет помогать. Но это же получается, должна быть в обе стороны, да, дорога в обе. Чтобы у нас была возможность помочь, надо, чтобы предприниматель открывался и давал доступ к информации, делился своими реальными плюсами, минусами своего бизнеса. Да? Поэтому изначально уже, если предприниматель решает вот эту базовую проблему своего комфорта с инвестором, что он готов впустить инвестора к себе, и потом, да, инвестор может выйти через 5-6 лет, наша задача выходить через 5-6 лет, то это вот самый главный момент, наверное. Как только он уже в голове это решает, то автоматически начинается процесс подготовки уже технической стороны. Да? А техническая сторона это что? Это подготовка финансовой отчетности, да? по правилам, да? Подготовка управленческой отчетности, правильная структура компании, да? Документооборот, просто профессионализация менеджмента. Часть вещей, они должны быть готовы до того, как инвестор войдет, а часть вещей уже инвестор сам помогает готовить. И, конечно, когда мы видим уже, да, есть какие-то технические изъяны, какие-то минусы, то эти моменты всегда можно доработать. Да. Но если как бы изначально настроить такое, что получается просто получить финансирование и использовать это финансирование потом, чтобы партнеры вышли, то это уже подход, который не совсем подходит вот этому партнерству, да, к духу партнерства. У нас есть своя методология. Да? Мы обращаем внимание, как бы упрощенно на три вещи. Да? Первое, мы смотрим на сам бизнес,
это бизнес, это сам сектор, есть ли там конкурентное преимущество, какие позиции. Да? Вот бизнес — это, в принципе, часть, которую мы можем технически правильно изучить. А вторая большая часть — это вот мы называем предприниматель менеджмент, М. Вот эта часть, на которую мы больше всего времени уделяем, и это обычно как делается. Мы изучаем предыдущую историю предпринимателя, да? Какие были партнеры, как этот предприниматель работал с этими партнерами, да? Какие были плюсы, минусы этой работы. Ну, мы проверяем, в принципе, ну, согласие предпринимателя, его историю. Да? И его история часто о многом говорит. Ну, естественно, во время наших переговоров, обсуждений тоже многие моменты выявляются, когда мы обсуждаем какие-то условия, плюсы, минусы, и мы явно видим, в какую сторону предприниматель больше склоняется. Да? Естественно, это не значит, что у нас будет гарантированно все правильно выходить с точки зрения нашего анализа. Да? У нас могут быть тоже ошибки. Это важная часть и самая сложная часть. Ну и потом третий аспект — это мы уже должны работать по условиям самого сотрудничества. Поэтому в этой методологии очень важно найти правильного партнера, нам тоже, как инвестору. И предпринимателю тоже очень важно найти правильного инвестора, который тоже с пониманием относится к росту, потому что во время развития компании могут быть разные же ситуации. Компания может очень быстро расти, потом компания может быть быстро расти, потом споткнуться, да, какие-то проблемы могут начаться. Да? И мы должны как партнеры уже эти вопросы изначально обговорить и правильно решать.